Чтобы вот это файл. Православно это Андрей Переиванович, Стась Игнатьевна. Они пишут в военкомат. Ой, если напишу, то я... Так я не понимаю, чем вход от ПДФ отличается. Вот объясните мне, дебилы, блядь, с 50-летним стажем. А, загружают они в PDF, все, я понял. Всё. Ну, короче, Может, у меня звук очень тяжелый. Считаю, что мы подруги.